Как быстро похудеть. Постоянная усталость, бессилие и головокружение, плохое самочувствие, плохое настроение и, и ужасное давление на министки ваших ног это все побочные явления вашего разжирения. Как быстро похудеть? Нет времени ходить в тренажерный зал. Много времени и денег. Сидеть на изнуряющих диетах, наши специалисты нашли лучшее решение этой проблемы. Наши специалисты много лет сидели в тибетских горах и изучали практики цигун, как быстро похудеть. И вот спустя 65 лет мы делали опыты на разных э, подопытных в том числе на мешах. Вот. Но мы нашли этот супер эликсир. Смотрите, как моментально избавиться от лишнего веса. От живота? От живота, от плохого настроения, от лишнего веса. Все в одном. Правой рукой делаем круговые движения против часовой стрелки. Правой рукой Ру... за часовой стрелкой, потом делаем похлопывание, легкие похлопывания, сильнее, это все левой рукой, левой похлопывание, потом сильнее, сильнее и очень сильный хлопок правой рукой, вот и ваш живот.